Субтитры создавал DimaTorzok Смысл не в том, что пройдет что-то. Смысл в том, что понимаешь, что в следующий раз, когда у них будут проблемы, туда просто никто не выйдет. Понимаешь? Никто не проедет, никто не будет помогать. Так вот они же использовали для решения ну, своих, конечно, проблем, конечно. своих проблем, конечно. не наших. Понимаете? Ну да, потому что не было не произведено, не иллюстрировали ни одного человека. Не это самое, не иллюстрировали ни одного человека, ни одной реформы не было проведено. ничего не Никого не наказали за убийство нашего недельного флота. В Интерполе ни одного этого же нет. Конечно. Вообще поле на Налоим налымали бы два. Все, все ну, давай, давай, мы Вот, дякую хлопцам до земли, дякую вам, дякую вам, хлопцы девчата до земли. Сметника все едут. Давай добью стакан Чтобы не пропадала вода. Да зря. Не, мы это так, дякую. дякую вам еще раз. До земли дякую. карман. А? Да, да кто, зато кто, же ж зато кто, зато может зато под, поджигать? Титушки те, которые э, на, на, на незаконных забудовок и всех остальных. Да что, да все, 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 ударовские пара. люди. Ударовские люди, которые... А у тебя крючок, Конечно. А как вы думаете? Обратите внимание вот на список партии Крючков, который прошел. 80% бывших э, э, таких космонавтов, вот этих, тех, кто у космоса Черновецкого, и всех остальных, которые были замечены надеребане земель, надеребане, э, на деребании земель, на деребании на незаконных строительствах и все остальное. Вообще сказал? я каждый что не трогаю. Нет, а вот я и тут, вы считаете, там надо, чтобы машины? не ну, вот сейчас, подождите, вы сейчас разбираете. Вы считаете, вы считаете, там должны машины ездить? Вы не имеете в виду, что это как место, где погибали люди? Ну, конечно. Конечно, не должны ездить. Не должны ездить. Не должны ездить.

а Чену это да? Это. Чену да. Чену да. Чену Дальше я не помню. Хорошие слова. Дальше я не помню, молодой человек. В европейском в Киеве кличка, Киев кличка, Бог и начальник теперь, чиновник кличка, и титушка. тетушка и чиновник кличка, Я не сомневаюсь, что Петя Порошенко... Говорит, я собираю каску на, на АТУ, 15-летний сотрудник, в маске, забирает он каску на АТУ, отжимает все Потом они все получат здесь Здравствуйте, крымчанам! Здравствуйте, здравствуйте! Ну да, да, да! Пришли, пришли, да. А вот это запах совсем не Майдана, так. да? А, да, очень да. Очень а очень очень Совершенно так. другой запах, не Майдана. Вот обратите внимание, запах и тогда, жары. И тогда горело. Когда горело, но запах совершенно другой был. Здравствуйте. Что, значит, значит, что значит горело за правду? И что значит горит, когда за неправду горит? Опять дождик пошел. Может, осты, остынет люди, которые...

Поставлю, вот, я. да, вот, мы втроем русские засланцы. Вот ой, еще вот один наш стрижный. русский засланец. Так уже ты уже все, все на видео. Хутин пуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Что-то мало людей поддерживает меня. Здравствуйте, друзья. Как делишки, то как ты думаешь, так должно было все закончиться? Давай А, ну да, в принципе, да. Я с тобой именно полностью согласен. Так именно оно все начинается. Вот именно правильные были слова только что молодого человека. Так оно начинается только. что Майдан-3 скоро уже будет Скоро 112 канал центре событий что, елку будем разбирать сегодня или нет, как вы думаете? Ваше мнение? Я бы разобрал. Да? На металлолом сдать и на АТО отправить, правильно, деньги? Скорее ну... Вот так вот лучше всего сделать, правильно? Не хочется, чтобы... Хочется, чтобы было чисто. Не, ну хочется, чтобы было чисто, но не таким же способом. А это виноваты есть люди, которые организовали ну, это. да. Можно было его по-разному Конечно. Я с вами Можно было выстроить вот майдану, со вот. сцены поблагодарить, вручить им. Конечно, конечно. Памятные вручить. подарки, грамоты. Это как минимум. Сказать, что ребята, все закончилось. Здесь мы нету. Оставляем здесь штаб, штабную палатку, гецитоу моделизационную, А вы вот, вот, пожалуйста, вот там выстроены палатки, кухня, сотни. Нельзя, чтобы в центре города была толпа неорганизованная. Бог знает кого. Я ну. не говорю, что здесь все там алкоголики. Ну и да, здесь это здесь нормальные, понятно. нормальные, хорошие ребята. так, умные. Ну, среди них уже затесалось ну да. За любой, я как я, я, я их называю. За любой кипиш, кроме голодок. Ну, же голодать хочет. Да. А так за правой, за левой, какая разница? Мам, нет. Ничего. Мам, все, ты на смотрела? Все оно будет хорошо. Беру, берут, берут почистят. А как вы думаете, нужно ли пускать по улице институтская именно, чтобы было движение машин? Конечно. Это да? Транспортная. А вы думаете, что вот люди, которые там погибали, они были бы за за то, что вот именно именно улица институтская? Я не имею в виду, то есть Хрещатик, я не имею в виду улица вокруг да, Хрещатика, а именно улица да, институтская. Погибали на Хрещатике и на институтской. Ну, в основном уже да. бо да, больше Во время часть... во время войны той отечественной по всему городу. Погибали. Ну понятно. Ставить, поставить красивые памятники, места, все, но проезд освободить, это дорога. И всех депутатов туда. На депутаты, при чем здесь депутаты? Вот а? что должен надо, быть надо, определенный надо, надо, надо порядок. Было быть. Если институтская было... сходить за значит надо здесь будет куча. Пробок. Послать, Почему рассказала? куча пробок Потому что Вот было. улица рядышком есть, которая рабочая. Освободите ее от стоянки просто, и все, и будет нормально. Или, или же ну, Вот, принципе, вот, да. вот, как минимум, Но... эта улица вполне возможно, чтобы она была пешеходной. Эти вещи понимаете? решаются тоже. Ну да, как минимум, как минимум Майданом эти вещи, решаются эти вещи. Потому что ВИЧ если решить так, как оно должно быть, так оно и должно быть, правильно? Даже сейчас можно компьютерный опрос сделать, кто за, кто против. Но только перед этим объяснить, что мы меняем схему движения. Зачем схему движения? Схему движения не обязательно А вот не будет менять. вот эти кучи лица? это аккуратно? Конечно, да. Не, но ясно дело, что это облагородить, это все так, так надо тогда сделать тогда так, как взять, надо это уже против бедлама. Но я не против того, чтобы мы дал. Мы приходим на кладбище и смотрим там красивые могилы, убранные, ну, не везде. Ну не везде. Ну кто у кого память есть, тот за этим следит и смотрит. Да, согласен. И так. по отношению мы видим, как относятся спокойно, что они были залиты. А короче, что говорить? Говорили, Когда нечего заварить, да. Что за паперти? Сборы подписей. Я так зрозумів. <реклама> Какие <-то> паперти? <папирки? реклама> Сертичный Юрий Алексеевич знает такую людину. <реклама> а, это человек, который э, из Грушевского Кострілом, він медик. Він витягував ну людей 30 як мінімум витягував з Грушевського. Тобто на этой печальной ноте мы, ну, мабуть, быть, нашу нашу вами трансляцию. Потому что так не повинно быть, так, как оно відбувається зараз тут. Посмотрим уже после того, как все уберется, к чему приведет эта вся уборка. Хорошего вам дня. Будьте с нами.